Обалдеть, нормально. Андрей, пошел по черному потуха. Не, нормально работает. А ты что, пойдет уже? Нормально. Так втыкайся тогда, что там? А я ехал на работу. Да? Ну, смотрю, Андрюха здесь. Думаю, что тут остановлюсь. Это Степан Лысов, он мой сосед. Да. А вот я снимаю. Участвую в жизни. Да ну вообще. Это моя? Это работает. Вот, ты же сбегал ты. Я тебе говорю, я тебе скажу, сколько я хотел. Минут. 6 минут уже едет. Еще конца края не вижу. О, смотри, даже эти хотел, раритет едет. Ура! Вот мне, придется тут еще долго. Значит, давай, газуй.
это кто такие? У нас уже тоже вниз. Все, заканчивается. Классный байк. Давай. А, уже поздно. Там 100% стандрайдерский такой мотоцикл. Занимаетесь? Ездите? Желтый это? Я на самом деле желтый цвет не люблю после вчерашнего дня. Мне показали желтого мишку, поэтому желтый цвет мне не нравится. Уважаемые... А мы кайфуем, мальчик! Крана, водопад красивый, пена, вентилятор сила, крабовые палки, вот вам ваши перспективы. Ну-ка, где там ваши руки? Живые или нет? Привет, как слышно? Руки выше! Самолетом очень-очень